И снова, ребята, мотивационный влог. Добро пожаловать, давайте вместе позанимаемся сегодня. А если нет, то просто смотрите это видео и наслаждайтесь. Надеюсь, оно вам подарит вдохновение, ведь я сегодня делаю очень много. Во-первых, я пишу текст на русском, потом перевожу его на французский. И все я делаю во время стрима, поэтому вы видите, что рядом лежат листочки по китайскому языку. Помимо этого, я тренировала произношение, а еще смотрела влог на французском, чтобы получить какие-то идеи для составления своего текста. Сегодня, ребята, рекорд по количеству слов в монологе. Сегодня я написала самый большой монолог, но, по правде говоря, там очень много перечисления предметов одежды и цвета, поэтому добротный такой монолог получился, но все равно нужно запомнить и последовательность, и цвета, потому что есть такой моментик во французском: белый в мужском и женском роде отличается. Это нужно запомнить. А вы, ребята, сегодня занимались? Кстати, этот влог должен был выйти 2 дня назад. Но случилась небольшая неприятность, о которой я рассказывала на стриме, поэтому влоги выходят с задержкой. Но что поделать, иногда что-то не идет по плану. Кстати, о плане. Я его сейчас пишу, чтобы вам показать, что в первый, второй и третий день следования моему плану, который мы написали 2 влога назад, я говорила на различные темы. Первые 2 были похожи, а третья совсем другая. Сегодня тема монолога будет одежда. Я буду разбирать свой гардероб вместе с вами, говорить о цветах, о своих привычках и о любимом времени года. Вы, пожалуйста, ребята, комментируйте, ставьте лайки, пишите комментарии, поддерживайте, потому что снимать это заняло очень много времени, а снимать во время стрима так еще тяжелее. Кстати, подключайтесь, ребята, на стримчики, я вас всех жду. Будем вместе заниматься. Стримить я собираюсь 7 дней подряд. 3 раза уже стримила, значит осталось 4. Если хотите 4 дня провести продуктивно и общаться со мной в чатике, добро пожаловать. Я обожаю с вами общаться. Стоит отметить, ребята, что цель следующих видео — это только практика говорения на французском языке, потому что мне ее не хватает. Показывать свою одежду — это, конечно, не то, что я планировала делать в своем блоге, и не хотелось бы превращать его в личный. Личное больше, ребята, на Бусти. Заходите, вот там я очень много говорю и рассказываю о себе, общаюсь с вами. А здесь я больше говорю по сценарию, потому что я все еще учусь говорить. Mes vêtements sont les plus ordinaires. Je préfère une seule matière pour les t-shirts. Alors, un t-shirt violet, un t-shirt blanc, un t-shirt noir, un t-shirt gris, encore un t-shirt noir, un t-shirt bleu et un t-shirt bleu clair. Je filme des vidéos pour YouTube chaque jour et pour moi, il est important d'avoir différents t-shirts. Vous avez remarqué que dans les vidéos, je porte aussi des débardeurs. C'est un débardeur noir, un débardeur gris, un débardeur marron, un débardeur rose, un débardeur blanc, un débardeur beige, un débardeur bleu clair et un débardeur jaune. C'est très joli. J'aime combiner, hésiter, choisir les vêtements, sortir de la maison, me promener en ville et prendre des photos. J'adore faire ça. Par exemple,
Une chemise blanche, un débardeur gris avec un pendentif blanc. Ou une chemise bleue, bleu fonce, avec un pendentif bleu aussi. Et un débardeur blanc. Parfois, je porte des robes. Par exemple, une robe à fleurs, une deuxième robe à fleurs, une robe à pois, une robe à rayures et une robe noire. À propos des pantalons, dans mon armoire, j'ai un pantalon noir, un pantalon marron, un pantalon bleu, un pantalon gris, un jean bleu clair et un jean bleu fonce. J'ai aussi un pull bordeaux. Nike. Et j'ai un hoodie vert avec un prime. C'est la carte du Bashkortostan. C'est ma patrie. Et j'ai un vlog où j'y vais. Regardez et j'espère que ça vous plaira. Pour ne pas avoir froid, j'ai un bonnet, une écharpe et des moufles en hiver. Et j'ai une chemise blanche à manches. En hiver, il fait porter beaucoup de vêtements et je n'aime pas l'hiver. Et vous aimez l'hiver? Écrivez dans les commentaires. C'est tout. Merci beaucoup. Ну что, как вам, ребята, делитесь впечатлениями в комментариях. И сами не забывайте практиковаться, слушают вас носители или нет. Говорите, записывайте им кружочки по минуте в день, 30 дней подряд, и через месяц, я уверена, у вас будет уже очень крутой результат. Изучайте языки Анны Толстой, смотрите дневник полиглота. Merci, au revoir, пока.